Hey guys, с вами Яна. Всем привет, ребята, вы на канале Слайм ТВ. И сегодня будет обзор слаймов от Animal Slime. Вот мне попался на этот раз такой персиковый. Вот, но откроем мы его попозже, а сейчас я еще кое-что покажу. Еще в этом слайме мне попалась такая скалопендрия. Вот, она такая оранжевая. Она тянется. Лапки тоже тянутся. И самое смешное, у нее есть мордочка. Привет! Поставь лайк и подпишись на канал. Вот. Тянется, ну, короче, крутая. Ой. Перейдем к следующему. Следующий это вкладыш. Буду показывать я его по кусочкам, потому что он очень большой. Вот. Можете поставить на паузу и прочитать. Но тут есть скалопендрия, гусеница Махаона, гусеница Аполлона, черный скорпион, каракурт. Вторая часть. Ой, такая. Еще есть аллигатор, сиайская агама, королевская змея и муха зеленая. Вот. Так. Дальше вот такой оборотик. И вот такой оборотик. Вот, идет, кстати, конкурс. Вот, а теперь приступим к самому слайму. Вот сам слайм, вот Animal Slime. Баночка у него пластмассовая. Давайте его откроем. Легко открывается. Давайте я его понюхаю. Вот он такой вот. Такого. На камере он был белый, но на самом деле он персиковый. Давайте я его понюхаю. Вы знаете, пахнет он клеем. Клеем. Вот, пахнет он довольно вкусно. Давайте его достанем. Ребят, достался он очень легко. Вот. Ну, там немножко осталось, ну вот. Вот, он такой персикового цвета. И давайте его покликаем. Надеюсь, вы слышали, как он кликает. Кликает он очень круто. Очень круто. Давайте его потянем. Ух ты. Он тянется, но если его сильно долго тянуть, то он может порваться. Вот, видите? Ну ладно. Зато он кликает и тянется. Давайте сейчас я его растяну и хрустим. Я попробую сделать как залипашку. Я надеюсь, у меня залипашка получилась.
Как вы поняли, он круто кликает. Круто тянется. И хрустит, конечно же. Я обожаю, когда слаймы хрустят. Он вот так тут размазывается. Короче, крутой. Давайте попробуем надуть пузырь. Во, получилось. Вот. Хочу посмотреть, как он будет пукать в баночке. Не будет. Вот. Ну, на этом все, ребята. Всем удачи. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы никогда не пропускать мои ролики. На этом все. Всем пока.